Василий Иванович всегда был добрым и честным человеком, живущим по совести. Может быть, поэтому в свои 65 лет так и не нажил богатства. Мужчина уже давно потерял жену, поэтому стремился оказать поддержку дочери Марине, которая осталась без мужа с маленьким ребенком на руках. Внучка Оленька так и не видела своего отца, ведь тот оставил семью, когда малышке было всего 2 года. С тех времен прошло 5 лет, но девочку и сейчас волновал вопрос, где же пропадает ее папа. Василий Иванович прекрасно понимал, как переживает Марина, поэтому был для нее плечом и поддержкой. Мужчина был пенсионером, но все еще работал в такси. Он старался побольше заработать, брал любые заказы. Василий Иванович нередко выходил на работу в ночное время. Он стремился сделать все, чтобы Марина с Оленькой ни в чем не нуждались. Дочь работала на заводе, и мужчина прекрасно понимал, как ей тяжело дается каждая копейка. В очередной раз, выйдя на работу в ночь, Василий Иванович переживал из-за отсутствия клиентов. Рация молчала, поэтому мужчина нервно пил горячий кофе, стараясь хоть как-то согреться и отвлечься от дурных мыслей. Время близилось к утру, поэтому Василий Иванович уже подумывал о том, чтобы выдвигаться домой. Ему необходимо было сдать машину начальнику Юрию, который вечно был недоволен, обвиняя своих сотрудников во всех грехах. Мужчина брал огромные деньги за предоставленный автомобиль и наказывал за любую провинность. Все таксисты прекрасно понимали, что Юрий в свое время набрал машин по дешевке и теперь пытался нажиться на наемниках. Он выписывал большие штрафы, но людям приходилось терпеть ужасный характер своего начальника. Работы в небольшом городке было мало, поэтому местные жители были рады любой копейке, хоть она и доставалась большой ценой. Неподалеку от машины Василий Иванович заметил пожилую женщину, которая вела за руку маленькую девочку. Она волнительно оглядывалась по сторонам, направляясь к машине Василия Ивановича. Таксист хотел было завести автомобиль, но женщина прибавила шаг. Он сразу понял, что незнакомка хочет воспользоваться услугами, и немного приободрился. Однако женщина подошла с совершенно иной просьбой. Как оказалось, у нее не было денег. Незнакомка представилась Ириной и сообщила, что ей необходимо срочно попасть в соседний городок, который располагался в 70 километрах. Мужчина прекрасно понимал, что не может себе позволить подобные расходы, но ему стало безумно жаль женщину, пребывающую в полном отчаянии. Он заметил, как от холода дрожала маленькая девочка, и смилостивился. Василий Иванович позволил женщине сесть в машину и направился по озвученному адресу. Глядя в зеркало заднего вида, таксист заметил, как бедно была одета незнакомка. На ней была старенькая курточка на синтепоне, серая вязаная юбка. Мужчина уж было подумал, что Ирина является бездомной, но заметил на ее руке кольцо с огромным зеленым камнем, явно не из дешевых. Василий Иванович стал следить за дорогой, решив, что не его ума дело, кем являлась незнакомка. В конце концов он вызвался оказать ей помощь, а остальное не имеет значения. Подъехав к небольшому домику, мужчина распрощался с незнакомкой и скромно улыбнулся. Женщина рассыпалась в благодарностях, уверяя таксиста в том, что земля круглая, и они обязательно увидятся. Василий Иванович не ждал благодарности, он сделал доброе дело безвозмездно, понимая, что сложная ситуация может случиться с каждым. Вон его дочь-красавица не знала, не гадала, за кого замуж выходит. Так Алексей добивался ее руки и сердца, что всем окружающим казалось, этот брак будет до крышки гроба. Получилось все совершенно иначе. Как только девушка родила ребенка, муж стал пропадать на работе. Во всяком случае, уверял в этом супругу.
Оказалось, Алексей уже давно завел роман со своей коллегой. Как только Марина узнала об этом, так сразу подала заявление о расторжении брака. Не хотелось больше девушке жить с предателем. Отец посчитал, что дочь правильно сделала. Гордость всегда нужно иметь. Он с радостью принял дочь с внучкой в свой дом, велел забыть о бывшем муже. Тот даже алименты платил нерегулярно, несмотря на свою хорошую должность и высокую зарплату. Василий Иванович отправился в офис, чтобы сдать автомобиль. Как только мужчина подъехал к зданию, так сразу увидел Юрия, стоявшего на улице неподалеку от своей машины. Начальник тут же стал интересоваться, куда же мужчина отправился после рабочей смены. Оператору он заявил о том, что есть небольшие дела, так вот нужно было отчитаться перед начальством. Мужчина не стал врать. Он рассказал о том, что решил оказать помощь бедной женщине, которая оказалась на улице с маленьким ребенком. В ответ начальник только злобно хмыкнул, сообщив Василию Ивановичу, что тот уволен. Мужчина не ожидал, что Юрий окажется таким жестоким. Он тут же начал просить молодого человека о том, чтобы тот сжалился. Однако начальник был непреклонен. Он заявил о том, что мужчина должен выплатить ему огромную неустойку, мол, автомобиль требует ремонта, и отвечать за него придется водителю. Василий Иванович опустил голову и пешком отправился домой. Он не знал, что делать, ведь обещал дочери купить новую курточку и теплые сапоги для Оленьки. Мужчина схватился за голову, зайдя в свою комнату. Он и представить себе не мог, как выйти из сложившегося положения. После обеда дочь пришла домой и тут же зашла в комнату отца. Она увидела Василия Ивановича печальным и начала интересоваться тем, что же его так расстроило. Сначала мужчина не хотел говорить, но затем признался, опустив глаза. Марина отреагировала неожиданно. Она подошла к отцу, крепко его обняла и попросила о том, чтобы он ушел на заслуженный отдых, хотя бы на несколько недель, а там как сложится. Девушка призналась, что на заводе немного прибавили зарплату, а значит, пока не нужно переживать о деньгах. Марина сказала, что будет совсем не против, если папа останется дома и проведет свой непредвиденный отпуск с внучкой. Василий Иванович посмотрел на дочь и согласился. Мужчине нужно было все хорошенько обдумать и решить, что же делать дальше. Через несколько дней Василий Иванович отправился с внучкой на прогулку. Оленька каталась на качелях, в то время как пенсионер читал газету, поглядывая на смеющуюся малышку. Девочка была рада тому, что у любимого дедушки появилось время для прогулок. Она махала ручкой, когда старик периодически смотрел на нее с искренней улыбкой на лице. Неожиданно к мужчине подошел молодой человек с маленькой девочкой и пожилой женщиной. Василий Иванович поднял глаза, но тут же снова вернулся к газете. Однако ему пришлось отвлечься от чтения, ведь незнакомка к нему обратилась с добрыми намерениями. Женщина тут же призналась, что сразу его узнала. Пару дней назад он бесплатно отвез ее с внучкой в деревню. В разговор вмешался молодой приятный парень, который решил лично пожать руку таксисту. Незнакомец представился Павлом и выразил свою благодарность за то, что Василий Иванович не отказал в помощи его матери. Как оказалось, молодой человек занял должность налогового инспектора, после чего у него появились некоторые проблемы. Недоброжелатели решили выместить всю свою злость и зависть на родственниках парня, поэтому женщина приняла решение уехать в другой город вместе со своей внучкой. Парень быстро достал из кошелька несколько крупных купюр и протянул мужчине. Василий Иванович стал отказываться от денег, уверяя Павла в том, что хотел помочь от всего сердца. Однако незнакомец настоял на том, чтобы старик взял деньги
и поинтересовался, не возникло ли у него проблем после бесплатной поездки. Неожиданно появилась внучка Оленька и тут же выдала, что дедушку уволили, как только узнали о том, что он занимается благотворительностью. Василий Иванович скромно опустил глаза и развел руками со словами: «Такой уж у меня начальник». Павел остался в полном шоке. Он явно не мог допустить того, чтобы у доброго человека возникли проблемы. Молодой человек узнал о том, кто является начальником Василия Ивановича, и пообещал разобраться. Уже на следующий день мужчина начал заниматься этим делом, узнав о том, что Юрий скрывает налоги. В это время хамовитый бизнесмен выбирал билеты в теплые страны. Он долго рассуждал, с кем же отправиться на курорт, взять супругу или отдохнуть вместе с любовницей. Мужчина уже 20 лет состоял в браке с женщиной, которая любила его всем сердцем. Она всегда ждала его с работы, наготовив самые вкусные блюда. Юрий пользовался ее чувствами, постоянно изменяя то с одной, то с другой девушкой. Он находил себе молоденьких студенток, которые сразу попадались на удочку, узнавая о том, каким большим начальником он является. Вот и в этот раз Юрий встречался с очередной молоденькой блондинкой. Девушка уже давно хотела отправиться с возлюбленным на курорт, поэтому он подумывал взять ее с собой. В конце концов, жена может и подождать. Ей нужно заниматься воспитанием детей, вести быт. Во время данных мыслей его и застала налоговая служба. Мужчина сразу начал искать отговорки, выйдя на улицу с инспектором. Неожиданно рядом с ними оказались таксисты, которые без зазрения совести заявили о том, что Юрий постоянно выписывает им штрафы. За эти деньги как раз-таки мужчина и ремонтирует свои старые автомобили, а также ездит на курорты с любовницами. Теперь все стало на свои места. Конечно же, Юрий получил по заслугам, ведь Павел не мог оставить данную историю незаконченной. Мужчина сделал все, чтобы засадить в тюрьму злостного отказника от уплаты налогов. В выходной день Павел вместе с матерью и маленькой дочуркой, которая осталась единственным напоминанием о супруге, решил отправиться в гости к Василию Ивановичу. Мужчина ему сразу понравился, ведь он был честным и благородным, а в наши времена это настоящая редкость. Старику необходимо было сообщить о том, что его начальник получил по заслугам, поэтому Павел отправился со своей семьей в гости. Еще во время встречи молодой человек узнал адрес Василия Ивановича. Он предварительно заехал за тортиком и соком, чтобы приятно провести вечер в беседе с добрым пенсионером. Однако Павлу удалось застать не только старика, но и Марину с доченькой. Девушка понравилась налоговому инспектору с первого взгляда. Во время того, как Ирина разговаривала с Василием Ивановичем, Марина отправилась с Павлом на завод. Девушке необходимо было срочно заехать к начальству, поэтому молодой человек вызвался ее подвезти. Во время поездки они разговорились. Марина рассказала Павлу о своем неудачном браке, а тот решился откровенно признаться в той боли, которая так долго жила в его сердце. Несколько лет назад его супруга погибла в страшной аварии. Марина сразу же начала поддерживать молодого человека, прочувствовав его глубокую рану. Василий Иванович был глубоко удивлен, когда на следующий день увидел свою прекрасную дочь в красивом голубом платье и легкой шубке, которая досталась ей от матери. Девушка выглядела безукоризненно, поэтому пенсионер сразу подумал о том, что она идет на свидание, и он явно не ошибся. Павел пригласил Марину в ресторан. Она произвела на него невероятное впечатление своими рассуждениями о семье, приятной внешностью, мягким характером. Молодой человек сразу понял, что он уже давно ее искал, и стал добиваться расположения девушки. Самым удивительным было то, что Марине Павел понравился ничуть не меньше. Он показался ей очень мужественным, добрым и порядочным.
Девушка летела на свидание, словно птица, окрыленная влюбленностью. На удивление Василия Ивановича, через несколько месяцев дочь призналась в том, что собирается выйти замуж. К тому же дети молодых людей сдружились. Девочки сразу нашли общий язык, и Оленька заявила, что хочет жить с новой сестренкой. Марина с Павлом были только рады такому большому